Я Вероника Воронюк, прикладной кинезиолог и специалист по биорезонансным технологиям. И вновь я веду свой прямой эфир из кабинета, поэтому мы будем разбирать одну модель. Есть очень сейчас много жалоб на бронхолегочную систему. К сожалению, не все подвластно биорезонансу, как выяснилось, но возникли очень-очень интересные обстоятельства. Обратилась молодая женщина. Она очень много программ использует, но чем больше она их использует, тем все страннее и страннее. Какие были ключевые факторы? Первый был момент – это обращение к специалисту, но он находился в другом регионе климатическом, и резкий переход получился из жары в прохладу. Это первый аспект. Второй аспект – были новые программы, поставленные специалистом, ну, вроде как по показаниям, соответственно, по результатам автокомплекса были составлены персональные программы по жалобам пациентки, но что-то пошло не так. Пошел очень сильный кашель, и был использован лайф-баланс контакт, но даже на контакте, обычно очень быстро проходит на контакте. Мы знаем, что лайф-баланс контакт, очень хорошо подтверждается организмом. Будем обращать внимание на вегетативные реакции, потому что это разговор с телом. Я предлагаю баланс-контакт, тело начинает судорожно кашлять, потому что какие-то программы просто не зашли организмом. Если вы самостоятельно хотите себе выбрать программу, обращайте внимание на два фактора. Вы не знаете, вы не специалист, вам нужно срочно от чего-то вылечиться. Вы находите у себя точки под ключицами, между ключицей и первым ребром. Если они болезненны, это значит, первое, что у вас есть загруженность биохимическая. Приоритетна она или нет, но она есть. И вы можете смело подобрать себе программы. Также очень важны программы детоксикации. Но, как выяснилось у нашей респондентки, длительная детоксикация также приводила к усилению кашля. Поэтому для того, чтобы эффективно подобрать нужные программы, недостаточно просто посмотреть автокомплекс и составить огромный список на уничтожение каких-то возбудителей. Дело все в том, что определенные из них, умирая, разлагаясь, выделяют огромное количество токсинов. При этом снижая иммунитет, плюс нагрузка климатическая и, естественно, возможны всякого рода нюансы. Наверняка вы найдете послойно кучу всего. То есть в любом организме присутствует сразу несколько видов возбудителей. Это нормально. Причем в каждом регионе они будут свои. Даже если в кишечнике кто-то обнаруживается, это может быть след, это может быть наследственный фактор, это может действительно острое состояние быть. И мы никогда наверняка не будем знать, что это в данный момент времени. Почему? Потому что организм информационно только это показывает. А вот нужно ли его убирать в данный момент и какая программа подойдет, вы сможете подобрать по вот этим точкам. Левая чаще всего будет более болезненна. Если она собирает на себя все токсины со всего организма, то надо понимать, что здесь будут одни органы, одни системы причем. С правой стороны идет акцент с головы, с печени, с правой руки. Поэтому если все уже не болит, а болит справа, обращаем внимание на печень, на правое легкое, на руку, на голову и так далее. Левая сторона, она собирает все остальное с ног, с репродуктивной системы, с ЖКТ, с левой руки, со второй части головы. Поэтому в любом случае все, что содержится здесь, содержится в этих всех органах. Как оптимально подобрать, какой орган причем, находите болевую точку. Болит у меня больше слева. Я смотрю, что успокоит мою боль. Кладу, например, руку на печень. Но боль усиливается. Тело кричит: не трогайте мою печень. Да, там, безусловно, есть токсины, но если вы сейчас начнете стряхивать, неважно, кто там найден. Хоть бронтозавр. Не трогайте бронтозавра. Кладу на поджелудочную. Ну, что-то как будто бы лучше, но другое какое-то неприятное ощущение появляется. На желудок кладу руку. Ну, как-то получше. Получше, но совсем боль не проходит. Может быть, также здесь может быть проекция пищевода, а может быть перикард. А вот здесь прям неплохо. То есть я буду, скорее всего, использовать, допустим, для самой себя, что в перикарде находится, но что у меня там?
Бактерии, ай-яй-яй, больно мне. То есть, если я буду антибактериальные программы прогонять, я еще только усилю боль. И сразу в ухо отдает. Да, это значит, что у меня есть бактерии в ухе, но это не значит, что мне станет хорошо. Антивирус. Боль в ухе пропадает, но она усиливается локально. Антигрибковую. Ну, вот здесь как-то лучше. То есть грибка там больше. Например, антипростейшие. Прям еще лучше становится. Вот. И тем самым вы можете... Эти нос зачесался. Он говорит, простейший, зато мы тебе в нос дадим. Вот. И тем самым вы подбираете оптимально. Но ведь у нас еще огромное количество других токсинов, которые никак не связаны с возбудителями. Это пестициды, гербициды, пластик, радиация, тяжелые металлы, постпрививочная интоксикация. У нас огромный список программ, которые мы можем подобрать в качестве детоксикации. Очень часто кашель является следствием того, что по-другому никак лимфа не очищается. Да. Вот представьте, что у вас канализация находится сверху, ну не прямо на голове, а вот где-то в более высоких этажах. Вот, допустим, многоэтажный дом. А канализация, слив у вас здесь происходит. Естественно, если трубы засорены где-то в грудном отделе, ну, было бы закономерно предположить, что будет возникать отек живота, что будет отек ног, что проходить не будет оптимально вот эти лимфатические коллекторы жидкости. Да, я у себя нашла регион, но это не значит, что я должна сейчас туда биохимически долбить что-то. Прежде всего, я должна убрать компрессию вегетативных нервов, которые поддерживают эту компрессию. И вот у нашей респондентки мы что обнаружили? Что стимуляция любых нервов, связанных с левым глазом, возбуждает кашель рефлекторно. Это значит, что мы должны прежде всего успокоить каким-то образом левый глаз. Каким образом мы подберем уже с ней персонально, например, с помощью магнитов. Следующий пункт. На уровне грудного отдела. Дело все в том, что блуждающий нерв, он будет смыкать бронхи. И мы нашли уровень компрессии приблизительно внизу грудины. И причем с двух сторон. Ну, проекция примерно пищеводного сплетения, но оно теоретически может дергать и бронхи за ножки, да, грубо говоря. Далее, какой пункт? Мы должны найти в симпатической нервной системе, а это низ шейного региона, полностью грудной отдел и верхние два позвонка поясничного. Мы должны найти те зоны, где декомпрессия есть, но декомпрессия приведет к тому, что организм освободится. Потому что если мы высвободим симпатическую активацию, бронхи раскроются и пройдет нормальное откашливание. И, конечно же, мы должны найти тот регион регион. Вот. Если мы использовали регион таза, нервная система очень хорошо успокаивалась. Это не значит, что там какие-то будут обязательно токсины. Это могут быть общие программы по нормализации, регуляции. ЖКТ, кстати, очень хорошо работает программой, кашель прекращается. Регуляция репродуктивной системы. То есть очень часто легкие страдают не сами по себе. Если стандартно там не был человек в каких-то провокационных учреждениях, где все кашляли без перерыва, то, возможно, это какие-то эндогенные процессы. Дело все в том, что вот связки купола плевры – это самая наивысшая точка крепления внутренних органов. Поэтому теоретически любой орган может вызвать реакцию легкого, и тогда он будет таким образом реагировать. Да? То есть вместо другого органа, вместо лимфы пойдет через кашель. Но помимо декомпрессии блуждающего нерва, помимо активации симпатической нервной системы, конечно же, мы должны подобрать что-то из программ, которые подойдут. Стандартно, как я уже говорила, то есть мы использовали все виды возбудителей, но ни на один из них не произошло облегчение. Это значит, что токсин какой-то другой, может быть, который является следствием жизнедеятельности другого какого-то возбудителя. Поэтому не всегда стандартные программы помогают. Я хочу сказать, что биорезонанс – это прекрасная вещь, это шикарнейший инструмент в руках человечества. Но ожидать, что вы запустите программу кашель или антикашель, и у вас все чудесным образом пройдет, иногда это срабатывает, а иногда нет. Если отрабатывать психосоматику, произойдет все гораздо быстрее, возможно, на уровне биохимии. Биохимия сама по себе отойдет. Итак, я немножечко покажу вас в кадр.
Давайте бочком, чтобы я просто вас могла тестировать вот так. Угу. Давайте ручку. Угу. Ручкой наверх. Да, наверх. Ага, не бросаем. Давайте еще раз. Вот, хорошо. Ручка работает. Отлично. Наверх. Все. Здесь тонуса нет, здесь есть. То есть о чем это говорит? О том, что есть некий перекос. То есть нервная система пытается включить компенсаторно какие-то функции. И понятно, что лимфа, с одной стороны, будет, может быть, более тяжело проходящей, с другой каким-то образом по-другому она пойдет. Но если мы что-то сделаем с глазами, как будет ручка, и ручка включится. То есть тонус мышц шеи будет зависеть от глаза. Зрение, это, у многих оно страдает, безусловно, и мы что-то подберем. Но я сейчас как будто бы что-то сделаю с глазом, а что мы уже там отдельно за кадром проработаем. Я успокою просто зрительный нерв. Я сделаю так, чтобы он хотя бы не провоцировал вегетативную нервную систему, потому что система глаз, она активно связана с внутренними органами. Все участки глазодвигательных мышц, они тоже синхронны с разными органами. Поэтому, если мы адекватно запустим глаза, то у нас все наладится. Угу. Вот и ручка, пускай временно, но пришла в тонус. Это как? А это ослабло. Потому что, включив левый глаз, мы включили только левую сторону. Правый говорит, извините, давайте попробуем с правым тоже что-то сделать. Дело все в том, что зрительный нерв имеет перекрест. И одна и та же зона зрительной коры, она может быть подвязана к обоим глазам. Угу. Смотрите, пожалуйста. Вот. То есть, смотрите, что я сделала. Я начать Да. И вот я влезла, получается, в правый зрительный нерв и вошла, и пошла реакция. Я, получается, оба нерва подвязала к зрительной коре с левой стороны. Потому что именно там какой-то глюк возникает. И, кстати, вся левая сторона, как правило, более отечная. Это просто, как вы поняли, это элементарная анатомия. То есть это не потому, что кто-то очень особенный. Просто у всех так. Вот. И смотрим, как сейчас. Уже не так больно. Мы за кадром проверяли. То есть мы проверяли как раз эти лимфатические коллекторы. Было очень больно. Что бы я ни предлагала, там вирусы, грибы, там всякого рода товарищи предлагали. Никак. А все почему? Потому что причина со следствием перепутана. Безусловно, есть интоксикация, никто не спорит. Но если качественно отработать зрительные нервы правильно, тогда и биохимия станет лучше. Почему? Благодаря глазодвигательной системе включится мышцы шеи, а они являются одним из проводников лимфы. И если в голове застаивается лимфа, она как раз по грудино-сцеллидной мышце, как по лифту, будет наползать там в глаза, в уши и так далее. Поэтому я за то, чтобы сначала поработать с причиной. Мы даже причину особо не отработали, мы ее просто успокоили. Но у нас есть какой-то участок, очень сильной боли. Вот здесь есть компрессия блуждающего нерва, которая вызывает уже непосредственно кашель рефлекторный. Вот я ткнула, и стало очень больно. Но в этом месте компрессия. Если я просто сюда буду давить, ничего хорошего не произойдет. Нервная система ругается, вы слышали. На самом деле это не кашель, это нервная система с нами ругается. Говорит, что вы делаете? Помогите, хулиганы зрения лишают. Вот. То есть нервной системе надо показать, что все в порядке. Если я одну руку расположу здесь, а вторую, к примеру, на шее, вот даже не на шее, а вот где мы Т3 нашли, вот как раз легкие у нас ассоциированы с Т3, это третий грудной позвонок, и именно там симпатическая активация и происходит. Если там есть какая-то компрессия, вот и возникает при любом провоцирующем моменте смена климата, слишком много токсинов, возникают какие-то странные реакции. Как боль? Еще есть. Хорошо. Значит, еще не все. Мы помним, что это блуждающий нерв. Значит, смотрим на уровне, например, с левой стороны. Как боль? Вот правой. То есть, если этот правый нерв, как слева, а слева, говорит, не трожь. То есть я должна подружить выход нерва из зеленого отверстия
Ну, я вышла на самом деле на то, что с двух сторон нерв в одной точке зажат. Но сначала я должна отработать правый нерв. Он выходит из правого еремного отверстия за ухом. Да. И когда я его высвобожу, тогда уже можно приступать к дальнейшим манипуляциям. Это не больно. Так, проверим. Можно работать магнитами, остеопатические, но токи могут не сработать. Например, если мы сюда расположим Life Balance контакт, видите, будет больно. Потому что он усилит компрессию, потому что мышцы еще больше сожмутся. А если, например, Life Beauty поработать, ну, примерно. Видите, мне нравится нервный стимул. Поэтому, да, ну, ладно, мы больше не будем делать больно. Все, больно не будет. И я жду, знаете, чего я жду? Когда организм вот так вдохнет. Нет, еще рано. Я жду, пока вы это сами сделаете, а не по команде. Это произойдет тогда, когда я действительно его высвобожу. Угу. Но мы помним, что там есть какая-то эмоция. Почему эмоция? Потому что когда я располагала пальцы на лобных буграх, на самом деле как-то чуть-чуть боль стихала. Поэтому там есть какая-то психосоматическая компонента. Мы спрашивать респондентку не будем. Мы просто выйдем на какие-то точки. Ее тело нам все скажет. Мы найдем какую-то ситуацию, просто ее отработаем, успокоим те органы и меридианы, которые это возбудили. Но вообще кашель – это какое-то что-то невысказанное, это какая-то эмоция. Вот хотела сказать, а не сказала. Ну, то есть это все сразу, это нужно делать все одномоментно. То есть нельзя просто убрать вирусы. Нервная система говорит, я возмущена. Я размножаю вирусы, чтобы меня услышали. Я буду распространять свою эмоцию с вирусами вместе, чтобы до людей дошло. Ну, до кого надо. Вот. Я так кашляну на кого-то так, чтобы... Что можно пока сделать? Пока я тут ковыряюсь возбуждающим миром, конечно, это лучше делать лежа, я потом доработаю. Но я хочу, чтобы хотя бы немножко стало что легче. Вот, хорошо. Ну, здесь, честно говоря, застой очень сильный лимфатический. Поэтому, ну, безусловно, просто бронхи на себя взяли функцию выделительной системы. Говорит, ну, если лимфа не течет, давайте хотя бы выкашляем. Так, хорошо. И, кстати, очень часто именно набор лишнего веса связан, да, правильно, именно с лимфатическим отягощением. Лимфатические коллекторы не справляются. Вот вы ответили на вопрос. Вы очень сильно хотели постройнеть, правильно? И даже наличие программ вас успокаивало про вес. Как только у вас убрали программы про вес, а если мы вернем программы для веса, это уже не поможет сильно, но чуть-чуть лучше. Возможно, это влияет как-то на самооценку. Мы посмотрим, какие точки актуальны, и посмотрим, на каких произойдет облегчение ситуации. Подумайте про то, что вы хотите стать стройной. И я ввожу вас в компьютер. Сейчас подберем сразу и программы по стройности, и заподозрим какие-то меридианы и органы в том, что они почему-то не хотят поддерживать. Я тестирую заново, давите. А тело говорит, а я не готова, у меня нет ресурса быть стройной. И значит, я поищу какой-то психосоматический компонент. Какие-то сознательные эмоции. Сознательных эмоций, блокирующих, да. Ну, зачесался, я уже вижу, где эти эмоции. Может, это подсознательные эмоции, скрытые. Да. А вот приоритет ли там? А там тоже нет приоритета. То есть психоэмоциональная составляющая скрытая есть, но это не главное. Может быть, это инстинктивная какая-то защитная реакция. Я кладу ладошку на макушку и смотрю. Ну, тоже нет такой реакции. Может, какая-то энергетическая составляющая. Ну, тоже реакция. Смотрю, что там приоритет. Давите. А вот дело в энергетике. Энергетика чего? Чакр, меридианов. Давайте посмотрим. Если мы чакральную систему запустим. Меридиональную систему запустим. И тоже не работает. То есть это какие-то более тонкие организации. Значит, энергетическая составляющая, возможно, это тонкие тела. Ну, вот так отлично. А тонкое тело, оно будет подвязано к какой-то чакре. А тонкое тело отвечает не столько за то, что у нас в теле происходит, сколько за взаимодействие с окружающим миром. То есть как бы элемент энергообмена с окружающим миром.
И я смотрю, к какой чакре подвязано это тонкое тело. К первой чакре, ко второй, к третьей. Ну, нет, видите, к четвертой. Тоже нет. К пятой. Ну, нет. К шестой. К седьмой. В теле нет таких чакр. Может, коленная. Стандартной чакры нет. Ну, я ее так назову, ножная. Да? То есть в пределах тела нет таких реакций. Это нормально. Но мы подберем герцы под нее. Может, это более высоко лежащая. Ниже лежащая. Справа. О, справа. У вас же телефон этот на андроиде, да? И, возможно, мы подберем просто мультичастотный режим, который успокоит нервную систему. Я когда тестировала, получается так, что герцы, звуки очень хорошо заходят в нервной системе. Поэтому через систему биорезонанса, через систему... В общем, успокоим, грубо говоря, нервную систему. А с левой стороны что-то есть актуальное, с левой нет. Ну, на всякий случай летовики еще посмотрим. Тоже. Ну, то есть подберем либо мультичастотный режим, либо моночастотный режим. Программу при этом записывать не надо. Спросим тело, как часто слушать, какие это будут диапазоны. Я сейчас возьму бумажку с ручкой и позаписываю. Вот же у меня. Так. То есть мы сейчас вам подберем те герцы, которые успокоят тонкое тело, находящееся справа. Вот. То есть та эмоция, которая... Помните, я сказала про вес, и организм закашлял. Как только я сказала, я подберу для тонкого тела что-то, говорит, да, меня услышали. Я просто хочу быть стройной. Я делаю вот столько, я прилагаю миллиард усилий, а выход ноль. Я разочарована. Но это не значит, что не надо ничего делать. Первично, оказывается, нужно дать герцы, которые успокоят нервную систему через систему проводников тонких тел. И сейчас мы посмотрим мультичастотный, моночастотный режим, какой подойдет. Так, от 1 до 100 Гц, видите, от 100 до 1000, от 1000 до 2, от 2 до 3, от 3 до 4, от 3 до 4, 3500. Больше, меньше. 3600, дайте, 3700. Вот где-то 3700, а дальше посмотрим. Так, ну это будет очень сильный писк. 3700. Дальше цифра будет 1, 2, 25, 27, 28, 29, 28 и 28. И что-то еще будет 10. 28, 3728 и 5 десятых, 1 десятая и 1 десятая. То есть это та частота, которая успокоит ваши тонкие структуры. И слушать, возможно, придется с какого-то уха, а может быть, к какой-то структуре прикладывать. Если мы прямо в ухо будем в правое втыкать, хорошо будет? Тело говорит, это очень для меня неприятно. А если вот, например, расположим где-то на грудной клетке, где-то на голове. На голове оптимально. Если мы положим за уши, просто за правое ухо. Да. То есть это будет, да. Но, как правило, у нас оно есть точка входа и выхода. Вот видите, кашель пошел. Поэтому очень-очень хорошо. Сейчас она в тонкое тело все выговорится. Да, это важный аспект. Покашляйте, покашляйте. Это очень хорошо. Реакции организма видны сразу. Вторая точка будет где? Вот это будет правое ухо. А где будет вторая? Может быть, как раз на уровне компрессии блуждающего нерва? Может быть, вот так? Да. Вот чуть повыше. А вот лимфатический коллектор. А вот сюда. Вот прямо вот в выемку вот между ключицами. Это не про щитовидную железу. Это именно про расположение наушника. У вас будет два наушника. Один будет за правым ухом, прям где выход блуждающий, прям вот за ушко, вот сюда. А второй будет вот прям вот
Как только грудная клетка начинается, вот прям сюда. И сколько так слушать? Минуту, 2, 3, сколько дней? Минуту, 2, 2 минуты. 1 день, 2 дня, 10 дней, больше, 15 дней, 15 дней. 15 дней по 2 минуты. Я потом вам еще отдельно составлю по 2 минуты. Мы сейчас это как будто вот сделаем и продолжим. То есть кашель не успокоится, пока вот в тонкое тело там все не выскажется. Это даже не ваши претензии. Просто провес – это, как бы сказать, зацепка эмоциональная. Да, вот пошла реакция. Ага. Ну, то есть пошла реакция какая-то. Это очень хорошо. Значит, мы выговариваемся. И теперь ждем, пока организм успокоится. Это успокоительная частота, но она, видите, немножко возбуждает кашель. Значит, ну, и дыхание пошло, да? Угу. Ждем, пока дыхание станет полноценным. То есть, грубо говоря, что-то с правой стороны не дает сделать вдох. Сейчас вот мы в прямом эфире не будем ковыряться, кто провокатор. Ну, есть подозрение, что это кто-то с мужчин. Ну, раз справа. Но это может быть и не обязательно мужчина. Это может быть брат, сват, ребенок. Это может быть женщина даже. Кто его знает? Не знаю. Да и не имеет этого большого значения, потому что мы сейчас находимся в компьютере сброса лишнего веса. Угу. Лучше? Задышали, да? Чувствуете, пошла грудная клетка, да? 15 дней будете. В чем удобство? Не нужно записывать на аппарат. Но в любом случае мы должны потом лимфатическую систему как-то подрасслабить. То есть это значит, что мы послушали герцы, покашляли 2 раза и все прошло. Но нет. Конечно, безусловно, какие-то токсины есть, которые не могут выйти. Может быть, стоит лимфодетокс позапускать, да, может не 8 часов детокса, да, а просто какую-то мягкую стандартную программу. И стандартные, можно персональную попробовать подобрать. Вот чувствуете, прям задышали, да? Угу. Сначала было возмущение у нервной системы. Что? Хорошо. При нервной системе согласна сбросить вес, давите. Вот. И эффект пойдет. То есть эффект пойдет не за счет снижения колоража, изменения пищевого поведения, увеличения физической нагрузки, а просто, чтобы чисто механически лимфа начала подниматься. То есть прежде всего уйдут отеки. И потом уже все остальное, как-то мысли поменяются. То есть тонкое тело еще влияет на мысли. То есть какие-то мысли мешают, грубо говоря, лимфатической разгрузке. Эти мысли почистятся и станет легче. Я вывожу из компьютера и смотрю, что дальше. Ну, сделали мы нормальный вес, а что толку? Вес пошел, а система говорит, извините, у меня неприемный день, я все равно нифига не работаю. И как? И лимфатические коллекторы опять заболели. Конечно же, я повторю, этого недостаточно. Ухо начало болеть, потому что грудино-ключично-сосцевидная мышца тянет нас за ухо. И посмотрим, что восстановит систему. Теперь мы, может, какие-то эмоции накопаем. Давайте. Нет. Биохимия. Мы же на нее когда-нибудь выйдем. Ну, нет. Может быть, все-таки еще какая-то энергетика влияет. Тоже нет. Может быть, какие-то инстинкты. Ну, пока вот тело не хочет с нами разговаривать на самом деле, потому что оно устало. Сейчас пошла реэдукация. Сейчас мы подождем немножко. Пошел процесс, на самом деле. Процесс пошел, и тело пока не готово с нами разговаривать. Хотите прилечь, присесть? Водички попейте. Да, покашляйте, попейте водички. И я смоделировала эту частоту, но это не значит, что уже все в порядке. 15 дней. Но смотрите, сразу после этой программы идет, наоборот, расслабление. И хочется, наоборот, никуда не бежать, не лететь. И, наоборот, какие-то откаты идут. Поэтому мы не должны человека бросать в этот период. Может быть, мы просто подберем герцы дальше, которые помогут. То есть, вне зависимости от того, что там дальше, какой следующий пункт, мы просто подберем что-то. Потому что через герцы организм очень хорошо реагирует. Лицевой нерв прям бомбически хорошо реагирует. Вот, чуть подвосстановились. Водички попили обязательно, давите. Вот, уже лучше. И ухо перестало так тянуть, да? Вот. То есть лимфа начала подниматься и засорила собой немножечко. Подвигались, попили воды и пошла реакция. Как лимфатическая загрузка?
гораздо лучше. Ну, я не агрессирую, но справа прям хорошо стало. Слева еще болезненно. Но мы помним, что с левой стороны и больше реакции может быть снизу. Но в любом случае в грудном отделе есть еще над чем работать. Это я еще структурно доработаю, лучше лежа в расслабленном положении, чтобы немножечко приподнять. Ну вот, теперь посмотрим. Все равно что-то же влияет. И я попровоцирую кашлевые рецепторы. Вот я их попровоцировала и ввела в компьютер. Смотрим. Да, их что-то провоцирует. А теперь я вот спрошу, что вам кашлевые рецепторы надо? Может быть, мы какие-то еще... Ну, психосоматики у нас 5 килограммов-то. Ну, нет. Может быть, биохимия? Вот. А теперь мы посмотрим, что именно в бронхах сидит вот непосредственно из токсинов. Но вы должны понимать, что... Почему я дала этот алгоритм? Оно будет меняться. Вот сегодня будут первыми вирусы там слоем, потом бактерии, потом грибы и так далее. Но это не значит, что только один возбудитель. Они идут послойно. А кто на каком этаже живет, мы не знаем. Есть у нас стандартные программы детоксикации, подойдут или нет? Эти нифига не подойдут. Программы в баланс контакте подойдут? Тоже не очень. Персонально вам составить какие-то? У меня есть какая-то биохимия, но я не скажу, что это. Ну, может быть, это элементарно водно-солевой обмен. Давайте я пойду стандартным путем. Есть у нас КЩР, кислотно-щелочное равновесие, и водно-солевой обмен. Тем более мы попили водички и стало легче. Потому что я тоже сейчас попью. Мне, видимо, тоже хочется воды добавить. Очень важно пить вовремя, особенно если диетическая загрузка. Да. И вот я начинаю пить воду, организм реагирует. Слишком много воды, это неплохо. Значит, есть нарушение водно-солевого обмена. Может быть, опять же, вот эти точки, они относятся к почкам. Может быть, просто элементарно почки не выгребают. Что-то сделаем с почками, возможно. С левой. С мочевым пузырем. Угу. Ну, может, что-то с другой репродуктивной системой. Угу. С этим. Угу. Хорошо. Так, водно-солевой обмен, если мы восстановим. Кислотно-щелочное равновесие. Кислородный обмен. Ближе, но вот что-то вот не совсем. Вот что-то ближе к кислороду. То есть элементарно нечем дышать. И эти кашлевые рецепторы говорят, мы задыхаемся, дайте нам кислорода. У нас стандартный кислород 50 Гц. Но что-то я все равно не совсем уловила. Но можно попробовать подобрать те частоты, которые дадут кислород. Прямо хлынет потоком в альвеолы, и они раскроются и перестанут кашлевые рецепторы провоцировать. А может быть не кислород, может быть озон вам дать. Это О3. Угу. Давайте. Вот лучше. То есть, смотрите, озон как предкислород больше даст альвеолам возможности раскрыться. Что можно использовать? Есть аппараты специальные ультрафиолетовые. У меня есть, да, я поняла. Есть вот этот аппарат. Давайте проверим, как вам с ним. Угу. А вот этот, а вот тот. Ну, что-то пока не очень получается. То есть настоящий аппарат организм не хочет. Тем более кварц воняет из-за ионизации. Есть бескварцевый, но тоже вы его отвергаете. Можно попробовать подобрать частоту для О3. Да? То есть, так как герцы вы хорошо воспринимаете, подберем частоту для О3. Я добавляю в эти кашлевые рецепторы, что надо, О3. Да, видите, мы добавили О3, и вот начала болеть нога. И все начало отказывать. Да? То есть мы добавляем какое-то кислородное содержание. Так. От 1 до 10 Гц, от 10 до 20, 20 до 30, 30 до 40, 40, 50, 50 ровно, 49, 49,5, 49,8, 49,51, 49,52, 49,53. Вот, 49,53. То есть, видите, как интересно получается. То есть стандартно идет 50 Гц, это снабжение кислородом. А в вашем случае это будет 49,53. И это принципиально.
Да. Причем более того, возможно, в правую сторону, ну, это какое-то усредненное значение, проверим справа и слева, потому что у нас будет два наушника. Если будет моночастота, можно и записать в программу. Если лучше через наушники работать, ну и какая разница, вы чувствуете, что вам кислорода не хватает, вы приложили, и какая разница, какая там программа идет, правильно? Вам нужно как скорую помощь. То есть в вашем случае ничего страшного нет, но вот надо, чтобы кислородом снабдились клетки. Какие-то инструменты тело отвергает. Мне просто дайте герцы. Давайте я выведу из компьютера, проверю правое, левое, легкое. Если, может быть, это вообще общую частоту. У нас же есть мультичастотный режим. Взять право, лево и общую. Вот это общее. Только кашлевые рецепторы справа. Смотрим. 49,53. Видите, уже не подходит. Так, чуть-чуть. Да? Так, 49. 49,1. 49,1. Так, это left, right. 49,1. Это left. Ой, это right. Угу. Right. Так, а здесь, так, теперь кашлевый рецептор здесь. Так, 49, 49,1, 50, больше, меньше. Да. Мы, говорит, отказываемся. Вот, а кашлевые рецепторы справа, видите, слева, вот они. Вот я их спровоцировала, вот они и кашляют. А может быть, надо действительно глаз поддержать. Может быть, мы просто частоту какую-то для глаза подберем. Угу. И это будет правильно. Ну, сейчас мы расположим куда-то. То есть, чтобы кашлять... Вы смотрите, справа все логично. Здесь дали кислород, а здесь какой-то надо для левого глаза дать успокоение. То есть даже можно по кашлю оценить. Вот я сейчас по глазу поковыряю. Вот и сопля пошла какая-то. Вот. От 1 Гц, 2 Гц. 3 уже задышала. Вдох пойдет. Угу. 1 Гц, 2, 3, около 3, видите? 3,1, 3,2, 3,3, 3,2. И вот сейчас я поищу. Видите, как интересно? Вот это будет... Ну, сейчас мы поищем, куда приложить. Так, 3 и... Сколько сказала? 2. 3,2. 3,21, 3,22, 3,23, еще 3,23, 3,24, 3,25, 3,25. То есть, смотрите, ну, как мы уже и говорили, собственно, я на это и вышла. Вы можете использовать только герцы. Да. Вопрос, куда мы что приложим? Просто в уши воткнем. У нас есть 3 частоты, которые мы должны запустить одномоментно. Общее снабжение кислородом, персонально кашлевые рецепторы справа, куда-то справа, и куда-то к левому глазу, который провоцирует кашлевые рецепторы слева. То есть, как видите, вот у них взаимосвязь какая. Куда мы приложим? Наружную точку глаза, во внутреннюю точку глаза. Я просто возьму черепушку и предложу вам разные участки постановки. Да? То есть попробуем левый наушничек приложить вот сюда, ближе к переносице. Угу. Угу. Ничего не срабатывает. А если мы вот на наружную часть глаза поставим, тоже не сработает. А под глаз? Угу. А под глаз лучше. А здесь как раз, знаете что? Сейчас я вам покажу. Вот, простите. А здесь проходит меридиан желудка. А меридиан желудка, он как раз вот сюда, в связке купола плевры, и упирается. То есть, грубо говоря, на глаз влияет желудок. А желудок уже тоже с грудино-ключица-сосцевидной мышцы дружит слева. В общем, у них там коалиция. Но заходить мы будем через эту точку. Она будет энергетически емкая, она успокоит и желудок, и глаз, и связки купола плевры. Здесь помимо этого еще проходит какой-то другой меридиан. Здесь стороной обогреватель еще проходит в этой точке. Сразу лимфатическая система будет очищаться. Теоретически можно было бы, например, сюда приложить. Ну, посмотрим. Угу. Нет. То есть именно под левый глаз. Теперь мы понимаем, что, смотрите, грудино-ключица-сосцевидная мышца еще, знаете, дает
Триггерные пункты вот так вокруг глаза и с радиацией вот здесь будет боль. Но иногда это будет просто отек. То есть бывает, что компрессия блуждающего нерва идет на уровне пищеводного сплетения, желудок плохо срабатывает. Мы здесь раз сожмем нормально. И тем не менее лимфу надо успокоить, но она уже повлияла на глаз, а глаз выбивает всю левую руку. Поэтому один пункт будет здесь, другой пункт посмотрим. Может быть, в связке легкого. Справа второй где будет, давите. Чуть-чуть сюда. Так, может быть на мой пункт. Может быть, да. Нет. Может быть, вот как раз в центр, да, где-то вот здесь, может быть. Да, сейчас поищем. Вот здесь. Да. То есть, смотрите, вот здесь точка и под глазом точка. Два наушника. Правый будет здесь, левый будет под глазом. 3 частоты. Снабжение кислородом, успокоение левого глаза. То есть мы сразу, смотрите, 3 пункта обеспечиваем. Первый пункт – успокоение блуждающего нерва. Второе – кашлевые рецепторы, снабжение кислородом. И третье – успокоение глаза, который возбужден из-за желудка. Если висит лицо, к примеру, это не всегда проблема лица. Это бывают внутренние органы. И если просто идти косметологически что-то исправлять, бывает это не срабатывает или дает откаты. Но женщине никто не запретит быть красивыми. Сначала нужно обеспечить правильной иннервацией те мышцы, которые зависят от органов, а потом уже делайте, что хотите. Неоднократно пытаются исправить лицо, но не смотрят на живот. Это вообще в целом к женщинам относится. Идете к косметологу, вряд ли он скажет, ну, так у вас и живот слева висит, и глаз там, и лицо. А это проблема лицевого нерва. В прошлый раз была, помните, сессия, и там то же самое было. Там был лицевой нерв, но он зависел от мочевого пузыря. То есть здесь всегда какие-то очень интересные взаимодействия. Ну, причем женщина что же делала? Операцию, она тоже корректировала там свою нижнюю челюсть и верхнюю. Это же не запрещает быть красивыми, но самое главное, нужно понять, почему. Когда вы понимаете, почему, ответы на вопросы возникают сами. И вот когда мы уже всех успокоим, дадим вам кислорода, озона, там, ну, условно, да, я в глаз направляю вот эти 3 герца, и вот видите, как организм реагирует. Помогите, говорит, и я подожду, пока организм самопоможется. Сам глаз я не лезу, я имитирую. Если это будет делаться руками пациента, это будет еще более качественно, что ли, потому что собственные руки не пугают. Жарко стало. Ну, потому что симпатика пошла. А симпатика не то, что стало жарко. Симпатика, значит, раскрылись, что бронхи, правильно. Кашель будет еще какое-то время продолжаться, безусловно. С бронхов должно все выйти. Но они раскроются. Потому что бронхоспазм это, ну, так себе, неприятное явление. Угу. Ну, дыхание потихонечку стало восстанавливаться. По сути, неважно, на что мы выходим, мы постоянно выходим на какие-то герцы. Поэтому с помощью биорезонанса очень много можно вопросов решить. Почему я выбрала именно приложение? Потому что в приложении мы можем делать мультичастотный режим. Мы сможем сразу успокоить и глаз, и альвеолы, и кашлевые рецепторы, и всех-всех-всех снабдить озоном. А настоящие приборы организм отвергает. Видите, говорит, нет, ваш озон, говорит, он не усвоится. Мне надо успокоить сначала меня. Угу, получше. Давайте посмотрим. Наверх. Вот хорошо. Наверх. Ну, уже что-то из программ стандартных подойдет уже вот теперь. Вот теперь что-то подойдет, возможно. То есть только после того, как мы договоримся с нервной системой, возможно, она позволит нам убрать какие-то токсины и вывести их благополучно из организма. Лайф-баланс-контакт подойдет. Обычный балансик. То есть вам лучше пока без контакта. Ну, пока. В любом случае, возможно, мы какой-то пласт снимем, и потом лайф-баланс-контакт поможет. Так, кстати, в лайф-баланс-контакте есть снабжение кислородом, но там 50 Гц. Если мы здесь расположим 50 Гц, как оно будет? Угу. Организм пугается, говорит, это будет не снабжение кислородом, а что-то ужасное. А вообще в целом вот снабжение кислородом. Если мы вот тоже буду вот 39,53, если я вам запишу как вот программку, да? Ну вот так мы и поступим. То есть я вот эту стандартную программу для кислорода запишу ее в лайф-баланс-контакт через программатор. И вы сможете через контактные
браслеты. Так, и сколько минут? То есть я вам подобрала герцы. Так, это будет у нас 10 минут. 20, 25, 23, 24, 24 минуты. То есть в течение 24 минут у вас будет ваша индивидуальная частота, которая снабдит ваш организм кислородом. А через наушнички вы просто все системы сразу что успокоите. То есть контактно не надо вместо боли лезть, а вот на руки вполне можно. Что еще важно? В любом случае еще какие-то токсины есть. Ну вот мы снабдили кислородом, организм обалдел от счастья, говорит, ну теперь я могу окислить все, что у меня. Может быть, кстати, интоксикация и образовалась из-за отсутствия кислорода. Это не потому, что вы не гуляете. Помните, вы говорите, я выхожу очень сильно кашляю. Мы снабжаем организм настоящим кислородом, а на ветер реакция. Почему? Потому что тройничный лицевой нерв реагирует на дуновение ветерка. А значит, надо сначала успокаивать глаз, потом уже снабжать кислородом. Говорит, извините, без глаза мне дунет ветер, и вместо снабжения кислородом возникнет целая череда защитных кашлевых реакций. Вот теперь вы точно знаете, что глаз запускает рецепторы кашля. Да, жарко это хорошо, у нас не топит, но у нас очень жарко, потому что симпатика стала шарашить как следует. Если раскрылась симпатика, значит легкие бронхи заработали, потому что в адреналиновой реакции человек бежит и дышит интенсивно, а когда поел и лежит, он, соответственно, меньше кислорода потребляет. Поэтому, безусловно, бронхи будут раскрываться на норадреналине. Но это не значит, что нужно прям сам норадреналин вкалывать там в сердце куда-то. Нет. Нужно просто успокоить нервную систему, чтобы она начала дышать. То есть вы как будто вот для нервной системы как будто спрятались. Ветер дул. Она застала, нельзя кашлять. То есть вот я система сказала, я здесь, все нормально. Свет не страшен, ветер не страшен. А вдруг ветер страшен? Я вот так немножко подула. И все. То есть на улице вам тоже нужно подобрать какую-то частоту для успокоения. 0,3 было на солнце. 0,3 на солнце? 3 на солнце. 3 на солнце. Ну, я вот просто сейчас ветер создала. Вообще любую провокацию светом, ну что-то такое. Угу. Так, 1, 2, 3, 4. Видите, уже поменялось что-то. 4,1, 4,2, 4,25, 4,2, 4,21, 4,21. И уличная частота у вас будет 4,21. Да. Да. Это вы сейчас просто в провокации ветра. Да, жарко и провокация ветром. Сейчас настоящий могу вентилятор включить. Если прям в уши воткнуть. Угу, видите? За уши. Можно просто в карманы к телу. Нет, лучше за уши. Вот сейчас выйдите, у вас шапочка какая-нибудь есть? Вот. Прям наушники за уши. И прям вот так и ходим, пока гуляем. Почему? Потому что все равно нервная система еще... Вот сейчас пока дойдете до дома, опять раскашляетесь. Но мне надо. Давайте уже стандартные программы подберем кого-нибудь. Видите? Только что прошлась, и опять вот лимфа загадилась. Хотя вы стояли, и ничего на вас на самом деле не дуло. Кто-то же там живет. И посмотрим, что подоберем. Бактерии, вирусы, грибы. Угу. Простейшие товарищи. Ничего не обнаруживается. То есть что-то в лимфе, что непонятно. У нас есть какие-то стандартные программы, все-таки можешь подобрать вам. Ну, слава тебе, Господи. Только каким-то 25-м пунктом мы наконец-то подберем. Я вот поближе к себе возьму этот аппарат. Так. Ладно, пока все отсоединю. Так. Антисептик. Давайте можем так сократить поиск на А, на Б. Не, на Б ничего нет. На В, на Д. Давайте здесь поищем. Там слово детокс очень много раз встречается. Поэтому мы наверняка подберем вам что-нибудь хорошее. Так, на букву А. На букву Б. На букву Д. Видите, на детокс слово не подходит. Вот. Да.
Вот, детокс не подходит. Так, у нас есть... Так, на И. На К. На... Ну-ка, вот этот. Или вот этот. Это, ну, вообще реакция кашлевая пошла на слово кишечные паразиты, но их трогать не надо. То есть действительно нужно после выгонки паразитов ставить кишечную детоксикацию. Ну, пошел кашель, то есть вообще их пока трогать не будем. Но они, вот реакция есть. Вот. Так. У нас есть на Л. У нас есть на О. У нас есть на П. И теперь я реагирую на У. На Ф. На Э. На Х. О, подошла частота хроническая интоксикация. Ну, как бы логично. Тут непонятно даже из чего там. В общем, я еще пособираю, ну, просто чтобы вы понимали, что мы не вышли ни на какой конкретный возбудитель. Почему и Life Balance Contact не особо справился. Я туда вам загоню тоже Life Balance Contact, то есть вашу персональную частоту на 2-4 минуты, а потом вот то, что вот это вторая, какая-то общая интоксикация, но хроническая. То есть это значит, что токсинов так много, и они настолько разношерстные, ну, просто нужно общие токсины выводить. Просто сейчас в лимфатической вот этой загрузке, поэтому вы и кашляете. Так, какие-то еще программы, ну так в целом, терапевтические какие-то подойдут. Вот прямо сейчас я имею в виду от этого. Антипаразитарные какие-нибудь, видите, не подходят. Потом еще есть... Так, готовые комплексы есть еще. Давайте. Ветеринарный вдруг. Программу для врачей я что-нибудь найду в платных. Вот в платных я что-то обнаружу, но это я уже сделаю за кадром. Что-то долго и просто займет наше время. Вывожу вас из этого состояния. В общем, присаживайтесь или можете пока отдыхать. Да, водичка это нужно. Самое главное, что нужно понимать. Когда вы лезете в какой-то возбудитель, вы должны, первое, это оценить возможности выводительной системы. Способна ли она выводить токсины? Есть ли компрессия блуждающего нерва? Возможно, где-то зажат, из-за этого и происходит хроническая интоксикация. Может быть, это вообще кто из черепных нервов плохо себя чувствует, и именно он причастен к тому, что в целом организму плохо. То есть, как вы видите, например, левый глаз запускает кашлевые рецепторы. Это, кстати, не первый случай в моей практике. Именно люди не могли долгое время избавиться от кашля хронического из-за того, что у них реагировали глаза. А глаза тоже на что-то реагировали, и, соответственно, там возникала целая цепочка. Поэтому никогда не бывает одной волшебной кнопки, никогда не бывает одной волшебной частоты, никогда не бывает одного волшебного препарата, аппарата. Всегда это комплекс мер. А чтобы правильно, эффективно себя оценить, вы должны либо обращаться к специалисту, либо использовать варианты аутотеста, которые я вам предложила в самом начале. До новых встреч в эфире.